А вы знаете, что это за штуки? VL80S, VL11, VL60K и VL85. Это межсекционные розетки. Они соединяют секции электровозов. И напомню тем, кто забыл, или расскажу тем, кто не знает, но кто знает, еще послушает, что такое секция. Секция — это локомотив. Например, одна секция — это один локомотив тянет, две секции — два. Но, в принципе, вы поняли, трехсекционные, такие как VL11. Вы поняли. Всем спасибо, всем пока.